Вот знакомые антуражи. Европа, но антуражи некоторые... Вот, смотри. Вау, 95 тысяч евро за пятерку. Стрелять, колотить, нифига. Мы едем бесплатно на общественном транспорте. Смотри, как в Белграде хорошо. А вот там что такое? Вон там, видишь? Это вот прям так и продавалось. Плиточку выложил, тут, знаешь, это... Охренеть! Травку посадил. Блин! Да ладно. К вечеру тут может и до фейерверков дойти. Таких не очень клевых, но может. Пойдем-ка отсюда, пойдем. Ребятушки, добрый дан, как говорится. Приветствую вас в Сербии. И сегодня... Давай, пока... Как-то странно они все это делают. Тачки стоят, мытые, чистые, пыль летит. Ну поставьте человека со шлангом, пускай водой пыль опускает. О, давай. Так вот, ребятушки, приветствуем вас в Белграде. Сегодня обзор по заявкам. Посмотрим цены в Сербии. Многие просили сделать этот обзор, потому что 2,5 часа из Москвы прямой рейс, и вы в Европе. А также... пофиг. А также из Питера и Казани прямые рейсы, въезд по загранпаспорту и виза не нужна. Также в Сербии есть вот такое и много что еще интересного. Очень много такси Яндекс.Го, а это электробус в Белграде. Погнали. Да, ребятки, многие называют Сербию Европа на минималках. Ну, потому что вот где-то что-то вот, как это, брутализм. And these days it's a district renowned for some of the world's best examples of the form of architecture known as brutalism. Архитектурный брутализм. Такие вот дома. Вот, да, покажи, пожалуйста. Такое вот монументально-серое. Но в то же время, прошу сюда, вот знакомые антуражи. Европа, но антуражи некоторые... Вот, смотри. Ну, как бы центр города. Но в то же время это Новый Белград. Мы сейчас находимся в части города, которая называется Старый Белград, а вот там вот Новый Белград. ЖК Белград Waterfront. Белград на воде, Белград на воде. Это новый район. Можно увидеть вечером события, которые происходят, когда Новак Джокович выигрывает очередной кубок и так далее. И Белград — это не только Белград Waterfront, также вот это и вот это тоже находится в Белграде. Ну а какая в Сербии природа? Внизу в долине расположились две деревеньки. Вообще невероятно. Более того, Сербия на карте находится вот здесь. Выхода к морю нет. Но Сербия граничит с Черногорией. В Черногорию виза тоже не нужна, въезд по обычному российскому загранпаспорту. А в Черногории, как вы знаете, вот такая красота. Изумительное побережье с чистейшей водой. Шикарная архитектура. Давайте прям сразу пойдем по порядку. Мы обычно начинаем с Apple Store, но в Белграде много всего интересного. Будем прямо идти и смотреть, что к чему. Основные языки: сербский, английский, китайский внезапно. Это, видимо, новая концепция, тоже еще китайский везде внедряют. А также русский. Белградский подземный переход. Сдается в аренду. Так, ботиночки. 9 тысяч динаров за такие боты. 13 косарей. 10 тысяч за кроссовки. Ну это же вот простые китайские кроссовки. Мешовитый отпад, папир, амбалажа. Амбалажа. Есть догадки? Тара? А, бутылки типа? Это правда так? Я думал попозже об этом рассказать, но вот люди едут. И знаете, почему так много людей в автобусе? С 1 января 2025 года в Белграде бесплатный общественный транспорт. Любые автобусы, трамваи. Вот, возила Уквару. Прикинь, надо будет протестить. Бомж ушел, запах остался. Английский, другой язык. Какой? А, русского нет. Сербский, английский. Гамбургер 210 динаров. РСД называется. Чизбургер 200. Что это такое? В смысле, ты видишь, булка наоборот. Может, просто фотка такая. Крылышки куриные 550. Биг Мак 500. Во! Game Center магазин. Не знаю пока, как сербы реагируют на камеру. Hello? Sony PlayStation, yeah? What is the cheapest model? 1 терабайт. PS5. 60 тысяч. Thank you. Парочка интересных фактов о Сербии. Территория 88 500 квадратных километров. Население 6,6 миллиона человек. Это не Белград, это вообще вся страна. Во, смотри. Видели, да? Кириллица, то есть сербский кириллический. И вроде так мельком смотришь на буквы, вроде понятно. Потом, как в Болгарии, начинаешь приглядываться. Слушай, нет, надо зайти. Это книжный магазин.
Вот, смотри, силуэты старого Белграда. Тут окей, да, тут понятно. Ратницы, Црне, Руке. Руке, да, окей. Психички особеннее. Jesi se izborila sa razglednicama? Jel sve okej? Dobro je. Доброе, окей, доброе, это понятно. А что она еще сказала? Ты понял хоть что-нибудь? Я вообще не понимаю. Кто такая пепелюга? Ну и вот, пожалуйста, книга на русском тоже есть. Этим летом я стала красивой. 990 динаров. Погоди, вот, загадка дня. Есть идеи? Хоть какая-то идея. Sorry, English? What does it mean? Может быть, опись? Popis robe jako važno. О, H&M. Но сначала зайдем в iStyle. Hello? 16 Pro самый дешевый, 149 тысяч. 16 Pro Max 185 тысяч. Окей. Thank you. Джинсы Relax, наш вариант. 4190. Кстати, блин, недорого. И еще дешевле. Чувак, в Белград надо за джинсами ехать. Это же дешево. Ну вот, уже любопытно, уже любопытно. Я, честно говоря, так скептически так мы ходим, так уже так, по накатанной, что называется. Думали, ну там, нифига. Вот, для этого нужна рубрика цены. Для этого нужна не только айфоны. Прикольная куртка. 4999. Прям такая плотненькая. О, хлеб и что? Сэндвичи, понятно. Калачи. Прикольно. Сколько платят? 95 тысяч динаров. О, какое вкусненькое все. Москва-шни 380 динаров стоит. Дебош топия. И наса кремпи. Да, 260, 380, 380. Такие названия все смешные, как на подбор. Попси Бели, 180 динаров. Окей. Neko iz vaše firme nije poslao. English? No English? No filming. Окей. Магазинчик на районе. Давай зайдем посмотрим. Бананы 194 динара. Ох, что-то бананчика захотелось. Будешь бананы? Надо же выбрать получше. Вот, я нашел. Помидоры 199. Ну, картоха 109. Карт? Окей? Окей. Thank you. Сейчас, ребятки, 55 секунд. Бананчик съедим и продолжим. iPhone 16 Pro Max, PlayStation 5 Pro и AirPods 4 в нашем телеграм-канале. Уже идет конкурс с ребятчиками из IT-журнала XOR. Рекомендуем? Не то слово. Люди-то выигрывают. Ирина, поздравляем. Это ваше. Спасибо большое. А вы говорите. Конкурс идет до 25 мая. Ссылочка в описании. Продолжаем. Кафеха рандомная. Равиоли 1250, тольятели 1190, сэндвич 980. Ну, цены как в условной Казани в ресторане. Ботиночки вот Экко женские. Вот Экко. В центре города. Фирменный магазин. Гарантия наверняка, да? 10 999 ботинки. Кожаные, хорошие. И в переходе стоили 10 тысяч, помнишь? 9 тысяч динаров. 13 косарей. Где логика? Ну вот дойди ты купи в нормальном магазине. Кроссовки, вот, 9 тысяч. Но мне кажется, что в Экко фирменном магазине, во-первых, ну приятнее покупать, во-вторых, качество будет чуть выше, чем в переходе. И тем не менее в переходе люди продают. Вот тут что-то вот на богатом тоже, видите, есть. Если у вас совсем простые бюджеты, бюджеты немножко получше и бюджеты хорошие. Смотри, это выписывают штрафы парковки. Переходим. Это что? Это трамвай. Давай прокатимся. Надо проверить. Как бесплатный общественный транспорт. Это же офигеть. Стрелять, копать. Ё-моё, вот это трамвай. Какая красота. Вот такое нужно реставрировать. И пускай оно дальше катается. Ну красиво же. Подкрасить, подшаманить. И что, бесплатно едем? Мы едем бесплатно на общественном транспорте. Белград. Зачет. Куда мы едем? Смотри, все вышли, а мы одни едем. Выходим? Окей. Мусорка даже есть. Блин, раньше умели, правда, сломалось немножко, умели делать интерфейсы. Смотри, вон мусорка для билетиков. Какой трамвай, а? О, погоди, это же этот. Крепость или как там ее?
Это крепость Каламегдан, или же Белградская крепость. Ну, ребятки, вы знаете, мы немножко не про это, не про туризм. В Белграде полным-полно красивых мест, природа роскошная вокруг города. Это можно все вот открыть, картинки посмотреть. Мы смотрим немножко другое. Например, вот такое. Смотри, как в Белграде хорошо. Если это квартиры, это очень круто. Ну да, это жилой дом. Ну, сербы, молодцы. Смотри, кафешки крутые, парки сделаны, общественное пространство. Плиточка приятная. Там терраса у кого-то на крыше. А тут работаешь, а тут живешь. А тут прям хорошо. Ого-воу-воу, что-то я перехвалил. Ну как-то вот это и вот такое. У людей вот прям из окна это все видно. Ну сходи там приберись, возьми там пакет какой-то, убери это. Что, проблема что ли какая? Вторая крутая сущность, знаете какая? Яндекс.Такси, чувак. Более того, оплата карта МИР. Итак, ехать 12 минут, 950 стоит комфорт, 750 стоит эконом. Только эконом и комфорт. Ждем комфорт, едет Mazda CX-5. Окей. Спасибо, thank you. Белград хорошо. Ты посмотри, огромный район новых домов. А это вот торговый центр, галерея. Говорят, самый крутой. Зайдем, посмотрим. Там магазин Шкоды. Тачки продают на -1. Да ладно. Дольче Габбана ботики 68 тысяч. 89 тысяч. Что-то тут дорого. Пойдем-ка. Томми Хилфигер. Ну-ка. Джинс 11 990. Ну, не дешево. Кроссовочки 16 990. О, внезапно. Вот Форды почему-то. Куга новая. Что-то какой-то он не очень уже. 38 тысяч евро за Кугу? За 4 миллиона? Фокус 25 тысяч. 2,5 миллиона. И новая Пума. Литр 26 590. За 2,5 миллиона в Китае продается вот такое. 136 тысяч. Эта машина стоит дешевле Лады Весты. Мазерати. Богатый магазинчик, да? По-сербски тачка возила 97 тысяч. Меньше 10 миллионов, типа Мазерати. Мазерати какие-то новые тачки еще делают. Я, честно говоря, уже перестал за ними следить. 109 230. И в чем прикол? И вот бэхи стоят. Пятерочка новая, не электро. Вау, 95 тысяч евро за пятерку. Стрелять, колотить. 530 даже не М-ка. Это кто покупает за 95 тысяч евро пятерку? X6. 131 тысяча, блин, что-то я не в теме цен как-то. Это же, блин, 12 миллионов. Это два Лисяна вообще-то. Купер электрический. Тебе нравится Купер? 36 тысяч евро. 30 тысяч базовая цена и 6 тысяч еще каких-то, я не знаю, что тут на 6 тысяч можно напихать. Треть машины практически. Вот наш вариант. Вот эта тачка. 71 тысяча динаров. Тут просто в динарах, я уже не в долларах. Я знаю, что интересно будет нашим подписчицам. Сумочки Фурла. Hello? How much for this one? 53. Thank you. 53 тысячи. Фурла, оригинал. Хо-хо, ребятушка, внезапно китайские тачки. Cherry Tiggo 4. В Китае стоит вот столько. В России вот столько. А тут 21 тысячу евро. Так, это типа, погоди, это же мода. А почему Cherry? Ну ладно, китайцы своя тема. 24 490 евро минимальный ценник. И Cherry Tiggo 8 Pro. 30 990 евро. Hyundai. Круто. Ионик 48 990. Байон 20 тысяч стоила Cherry, да, недорогая. И Hyundai стоит 18. И вот Hyundai i20 еще есть. Вот вариант 16 990. Но правда тоже на механике. Наверное, автомат где-то на 1000 евро будет дороже. Или на 2. Ну, приятный салончик. Эниак клевый. Ребятки, Шкода Enyaq классная машина, стоит недешево, но внутри куча места, материалы ткань, ну прям классно. 59 тысяч евро. Ну, немножко добавить и Лисян можно взять. О, хоть одна машина открыта. Вот эта вот классная штука. Ткань. Это, конечно, по бюджету. Кармашек, ручка. Места маловато. Вот это вот, конечно, колхоз колхозов. Такая штука лежит в Шкоде на полу. Я не представляю, если бы в Лисяне такое лежало. Или в Аватре в каком-нибудь. Просто за эти деньги. Что оставь, попробуй. Поцарапался еще. Я понимаю, когда Hyundai лежит за 16 тысяч евро. Но когда это лежит в машине за 60 тысяч, как-то... О, Кодиак, сколько денег?
Тут ничего не работает, непонятно. И супер. 53 тысячи евро. Ну, тоже не дешево, конечно. Но супер классная тачка. Была уж точно. Ну вот смотри. Тут только крепеж для экрана. Китайская тачка будет монитор. Еще и на потолке какой-нибудь будет. Доводчика нет. А кто кричит? Откуда? В женской гимназии беспорядки? Может, у них матч по футболу просто? Не хотелось бы поучаствовать в чем-то незаконном. Я просто вообще не понимаю, о чем они говорят. По-русски говорите? Или English? What is the show? Demonstration not to work, not to school. Why? Because politica is not good to Serbia. December. Okay. Next year to stop. Окей, thank you. Okay. Не, это не наша тема, не наша. Ребятки, в центре Белграда есть вот такое. Давайте посмотрим цены. Кафешки. И вот рыночек начинается. Ну, хотя, смотри, те же бабушки, те же коробочки у них. Также аккуратненько все лежит. How much for potatoes? Окей, thank you. Дорогая картоха. В Беларуси дешевле. Помидорки в супермаркете стоили 200. Тут 400. Может, они какие-то мега-эко. Ну, там тоже нормальные помидорки были. 350 помидоры, 400 спаржа, мандарины, ягодки. 1000 за голубику и 700 за клубнику. Красивая. А вот, 150 картоха. Хорошая цена. Белградский подъезд. С виду некоторые дома, ну, не очень. Но внутри, там, где, видимо, люди отвечают, смотри, как круто. Какое сочетание цветов. Дерево, зеленый, белый, какие-то барельефы. Тут в дереве. Лестница какая красивая. Ну, подожди, а где лифт? А лифта нет, вот это интересно. И вот тут с коляской, 3 детей и вперед. Очень красиво. Тут какие-то уже рисунок пошел, смотри. Еще одна плитка. Домов много разных в Белграде. Есть новые дома, есть вот такая вот классика архитектурная. Короче, есть из чего выбрать. Ну, вот это вот. А снаружи вот такое. Вот такой дом. Гаражи. Такое, конечно, жалко отдавать, продавать. Железобетонные. И вот двор. Раз. Дворы из нашего детства, да? По гаражам попрыгать, шифер повыбахать. Главное это, аккуратненько. Нормально. Все нормально, все нормально. О, смотри. Почтовые ящики. Ну, вот уже попроще подъездик. Вот так люди живут. Подъезд жилого дома. Это квартира. Зато смотри, какое остекление. Как-то камера не так передает. Тут прям приятней. Ну вот возьми ты отвертку, прикрути, блин, примотай. Проблема что ли какая вот. Ведь каждый день ведь ходит. И вот этот вот. Дело принимает серьезный оборот. Пойдем-ка отсюда. Сейчас камни начнут кидать какие-нибудь. Там полиция. Слева полиция, а справа вот такие люди. Посередине лучше не стоять. Короче, всех подначивает бабка вот с того балкона. Она сейчас достала крышку от мусорного бака и стучала в него. Вон, смотри, вот. Причем так все организовано, да? Смотри, полиция никого не трогает в жилетках. Шумно, конечно, но... Вот эти все люди машут вот той бабульке. О, вот она, вот она. Женская гимназия все-таки. Сами разберутся. К вечеру тут может и до фейерверков дойти. Таких не очень клевых. Пойдем-ка отсюда. Что не так? Нормальные и бывают дураки. Где дураки-то? Вот эти все люди? Да. А что с ними не так? С ума сошли.
В России были? Да. Когда, давно? 95 год. Сургут. Знаете, где Сургут? Да, знаю, где Сургут. Река Об, Хантамансийская область. Ничего себе вы запомнили. Такси нравится работать? Раньше было лучше, сейчас... Почему? Потому что сейчас люди дури, люди с ума сошли. Окей. А видите, какой город? С Москвы. Ленин там еще лежит. Ленин лежит. А это район Новый Белград, да? Да. Хороший район? Вот это дома, смотри. Там теплица у кого-то на крыше. Вон, видишь? Вверху. Блин, он живет в этом доме. Гаражи, что ли, тут такие? Да. Вот это. Офигенно. Это что, подъезды, что ли? Вот это двор. Ты только посмотри. Это ж как в кино. Ну что, девчонки, напугал я вас? Даже не заметили, как я подъехал? Тут есть проход. А то нам многие пишут, что мы там где-то по центру шатаемся. Вот вам настоящий Белград. Рыбаки тут ходят. Лестница, смотри какая. Вот раньше же умели строить. Тут уже поприятнее. Там гаражи, а тут нормальный подход. Ну, конечно, в Москве такого не встретишь. Это что-то перебор уже. Ребятки, Андрей, вашему вниманию. Здрасте. Уверенной походкой программиста вы идете. Да, добро дошли в город Белград, как говорится. Вопросик. Вот мы открыли карту. Как это так? А здесь потому что один дом и много домов в одном. Ну, это же один дом, вот это вот. Нет, это много разных домов. А как это так? Вот я первый раз тоже удивился. То есть это 120-й, 118-й, 116-й. Первый раз приезжаешь, приходится так побегать. А, и там вот какая-то щель между ними, вот это, маленькая идет. Это, короче, как панельки, они рядом стоят, но они по факту отдельные дома, то есть отдельные подъезды. Какого года примерно? Ну, это югославские, Да. Мне кажется, где-то 70-х, 80-х. У вас тут аренда? Да, аренда. И мне здесь очень комфортно, потому что я сам вырос на городских окраинах и, можно даже сказать, возмужал местами. Откуда родом? Я из Екатеринбурга, Свердловчане. Как тут оказались? Ой, я вообще скиталец. Скитался 1,5 года, с семьей в Турции прожили. Потом я сюда приехал. Первую неделю я просто улыбался как идиот, потому что все такое родное, знакомое. Да, вот как будто на родину вернулся. Тоски по дому здесь вообще не ощущается. Так сказать, тоска по дому. Вот это вот это. Это еще ладно прибрали. То есть здесь это еще прибрали, да, поверь мне. Ну, привыкаешь. И к граффити привыкаешь. Но после Москвы, конечно, первый вариант это, куда я попал вообще. А еще какие варианты были, кроме вот Белграда? Да были, конечно, но здесь просто обосноваться. Здесь достаточно просто получить ВНЖ. И сразу на 3 года. И по сравнению, например, с Европой, я думаю, насчет Нидерландов, но там дорого. По сравнению с Европой? То есть это Европа? Это Европа. Мне немного на эту тему. Если сравнить, например, со столицей Италии Римом, а Италия третья экономика Европы, то здесь, знаешь, местами получше. Станция Термини, Рим, тут спят бомжи. С мигрантами здесь не так. Есть, конечно, цыгане, но это как бы понятно. Чем занимаетесь? Я разработчик, у меня вообще в IT 16 лет стажа, за компьютером 20 лет. Сколько вам лет? Мне 39. У меня там и стартапы были, сам я стартапы делал неудавшиеся, кем только не был. Сейчас я позиционирую себя как фронтендер. Человек, который делает то, с чем пользователи мышкой взаимодействуют. Красота. Офигеть. А мы смотрели там какие-то наверху то ли огороды у кого-то, то ли... У меня такой огород, Ким, я тебе покажу все. Офигеть. Я что думаешь, тебя домой-то позвал? Можно же вот это привести в порядок как-то? Да можно. И я тут есть какая-то управляющая компания? Есть, но они как будто вот по-сербски полаку так все, то есть, знаешь. Почему? И так сойдет. Покрасить вот это вот. Можно? Можно. Это все быстро в граффити опять снова, в наскальную живопись. А людей поймать, которые это делают, в чем проблема? Тут культура такая, понимаешь, они так самовыражаются. А школа-садик, есть какая информация там, бесплатно, не бесплатно? Какие-то коллеги отдавали здесь, в основном за деньги все. В обычную школу, в обычный садик? В обычную я не знаю. Но, скорее всего, можно, если ребенок язык знает, и, скорее всего, когда ПМЖ уже есть. Это квартира, что ли? Да, вход в... Я жил в такой квартире, недалеко совсем. Добрый день. Добрый. Ови момцы су русские блогеры. По-сербски ты говоришь? Ой, нет, я плохо. В магазине могу хлебушек купить. Подожди, это фамилия человека? Петрович, у них везде фамилии написаны, и это прикольно. То есть человек открыл, прям вытряхнул ковер и пошел дальше? Да, здесь могут из балкона. Вот это огонь. Крашено.
не крашено. Возможно, это зависит А вот от тут вот- управдома. Вот это же отдельный дом. А, это другой дом. Да, это другой Вот дом. оно что. Там группа в Телеграме более такая. Ну, они в Телеграме не сидят, сербы. А где? Они в WhatsApp в основном. Правил тут, видимо, никаких нет по поводу кондеев. Ты знаешь, есть. Я попытался как-то шашлычок пожарить на своей террасе. Узнал, что пожарные могут приехать. Ну идем, ладно. Погнали, да. Это почтовые ящики. Да. Вертикальные. И на каждом тоже фамилия. И вот тоже интересное объявление. Я по нему сербский иногда учу. Что это такое? Это правило дома. Лифт один? Нет, 2. Пойдем, может, покатаемся в лифте для обнимашек. Прошу. А, маленький, да? Очень маленький. Система такая, что надо сделать вот так вот. Там ручка наверху? Нет, это не ручка, но она не всегда закрывается. Пакет кто-то оставил. Я тут уже прибрался, но видишь, ты нашел. В лифте? Да. Сколько денег аренда? 800 евро. У сербов как бы деньги есть? Столько денег. Я бы не сказал. Для кого тогда это аренда? Для русов. Так. Мы дальше едем. Конструкция. Патриотично. Заходим. Только, парни, разувайтесь, а то меня сербская привычка не снимать ботинки. Блин. Вот, я знал, что ты так скажешь. За такое денег не жалко, конечно, да. Когда я увидел эту квартиру в объявлении, я сразу понял, все, ты должна быть моей, короче. Бегом, надо брать. Насколько это типичная квартира? За 800, может быть, даже еще есть и получше. Побольше площадь, я смотрел разные квартиры, и очень-очень много объявлений. За 800 можно было найти с хорошим ремонтом, тоже в новом доме. Ну, красота. Да, конечно. Респект. Там чего? Это типа балкон, вид из да? окна. Да нет, это французский балкон, как он называется. Вот, можешь посмотреть. Симпатично. Тут у нас туалет, ванная. Да, заходи, дорогой, везде, куда хочешь. Спасибо большое. Ну, ремонт везде, я так понимаю, индивидуальный. Я вот снизу был у бабушки, у нее такая бабушкина квартира, Вот да, тебе то есть все по-разному очень. Да заходи. Ну, маленько. Кухня клевая. Да. О, спальня даже есть. Нифига тут планировка. Да, она очень интересная. Здесь дома вообще все супер интересные. Я вот сменил, не знаю сколько квартир, больше 2 десятков. По жизни или тут? Ну вот здесь вот. Ездил по разным районам, просто выбирал. И везде по-разному. Нет так, что типа вот типовая какая-то планировка, ты приезжаешь, все понятно. Ну, красотень, показывай богатство. Вот богатство мое. Это вот прям так и продавалось. Я здесь навел порядок. Плиточку выложил, травку посадил. Блин. Первое время я просто приходил и кайфовал. И вечером красота, душа отдыхает. Класс. Тут и 1000 евро не жалко. Да. Вот это, кстати, что такое? Это вентиляция снизу. Это какой-то фрукт, я не знаю, что такое. Кактусы. Где? Тут соседи. Соседи, да. Ну, у них там не так приятно, конечно. Тут все прям гараж там какой-то поставил. Там. Вон. Вот эта вот часть, это все была огромная терраса. Хозяин сделал навес и вот это все устроил. К русским как вообще? Прекрасно. Все говорят, типа, русских любят. Я в это не верил. Пока не приедешь, не поймешь. Ну, правда. Они любят нас больше, чем мы. За что? Я не знаю. За то, что православные, за то, что чем-то похожи. Выезды в другие страны. В Черногорию можно? Да, в Черногорию можно спокойно. Даже по российскому паспорту за грану Вот. можно в Черногорию. Как это делается? Просто сел, поехал? Да, просто сел, поехал, тебе в поезде. Поезд есть? Поезд в Черногорию, Ким. Это просто... Тебе точно стоит съездить. Я никому этого не рекомендую, правда. Мест всего 3, но на вон той верхней полке спать вообще невозможно. Она очень маленькая. Собственно, мы приехали в бар. Сколько нужно денег, чтобы вот в Белграде комфортно жить? Одному я бы сказал что-то в районе 2000 евро. С учетом аренды? С учетом аренды, конечно. Но у меня, честно говоря, запрос не очень большой. Если семьей, то, наверное, 5. Вы посмотрели, цены примерно те же. Общественный транспорт еще бесплатно сделали. Да, коммунизм наступил, вообще супер. Помидоры тех же денег примерно стоят. Телевизоры, айфоны, коммуналка, вот я хотел сказать. Коммуналка — это боль, особенно летом. Когда была тут жара, просто страшная была летом. Сколько? 15 тысяч только за электричество. И выходила где-то 30-ка. О, жестко. Если куда-то выезжать летом, вообще супер. Но в городе, конечно, сложно. Здесь намного проще, чем в каких-то других странах обосноваться, потому что менталитет очень похожий. Даже знания языка-то особо не надо, потому что все сербы практически, особенно молодые, говорят по-английски. Те, кто по-русски говорит мало. Здесь, кстати, в ближайших магазинчиках уже начинают, я тебе скажу. На русском? Да, здесь просто везде, наши просто везде. Прям русских много? Очень много. Ну, я просто пытаюсь, знаешь, вот ты про совет спросил, я вспоминаю, а чем мне мешало жить здесь? Да, что ты приехал, и как-то вот было напряг или какой-то негатив? То, что типа обувь не снимают, когда входят, меня бесит. А все остальное, ну... Короче, по мелочи. По мелочи, реально по мелочи. Мне здесь и спокойно, потому что есть ощущение, что не надо, знаешь, типа превозмогать что-то там. Да. Вот просто живешь спокойно, нормально. Ну и город тебе за это же платит какой-то хороший... Ауры, да. Спасибо, что нашел время. Спасибо тебе. Да, на самом деле можно еще очень долго расспрашивать, потому что те, кто реально интересуется Сербией, в частности Белградом, много нюансов, но проще приехать, погулять и прочувствовать. Да, всегда. Сними на Airbnb квартирку,
поживи 2 недельки. Ну и вот после этого делай выбор. Вот, кстати, отличный совет, да. Андрей придет в комментарий, надеемся, поотвечает, если вдруг у вас возникнут вопросы. Пишите вообще по любому вопросу. Приехать погулять, прочувствовать, посмотреть. Люди добрые, город приятный, летом вообще хорошо. До Черногории на машине 5-6 часов. И дорога красивая. Ну и там море Средиземное, имейте в виду. Тоже интересно. Еще раз огромное спасибо, Ким. Да, многие были в Белграде. Ждем ваш комментарий, с удовольствием почитаем. Увидимся. Пока. Счастливо.